большой круг, потому что мы уже одна большая дружная семья. Все спускаемся к нам из беседки. Все, кто находится на поляне, все становимся в дружный хоровод. Там кто будет бегать, знаешь? Сейчас они... А то касаться... Все собираемся. Кто еще не с нами, скорее присоединяйтесь. Ну что же, скорее, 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 становитесь, друзья, будьте поактивнее, поживее. Девчонки, беритесь за руки, скорее. Мы не можем взяться за руки, у нас еда в руках. На завтра запаслись, подкрепиться перед фестивалем, тоже правильно. Итак, а сейчас все подняли ручки выше! Громко крикнули «Ура!» Дорогие мои друзья, именно сейчас для вас будет играть разножанровая музыка. Вы будете шагать именно в правую сторону и танцевать именно тот жанр, который для вас будет исполняться. Маэстро, готов? Диджей, готов? Все пошагали?
И вокруг себя покружили. А теперь громче себе дружно поаплодировали. Уважаемый наш диджей, можно чуть-чуть потише музыку. Дорогие друзья, сегодняшний праздник, я думаю, удался на славу. Вам понравилось сегодня отдыхать на природе? Наш фестиваль мы объявили открытым уже завтра. Вы с новыми силами отправитесь радовать своих зрителей. А сейчас заветными словами мы зажжем этот костер дружбы. Все вместе. Пламя дружбы и добра не угасает никогда. Ура! 3-4. Пламя дружбы и добра не угасает никогда. Еще раз, все вместе. Пламя дружбы и добра не угасает никогда. Ура! Этот костер и будет зависеть завтрашний фестиваль. Как загорится этот костер, так и пройдет ваше выступление. Громче аплодируем. Вот так вот зажжемся наш костер дружбы, но надо ко всему относиться с юмором, и он обязательно загорится. Наверное, мы все-таки очень плохо произносили наши заветные слова. Пламя дружбы и добра не угаснет никогда. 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 Давайте как свечу в торте, там задувают, а мы раздуваем. Одной дружной семьей зажигаем очаг, можно сказать. Время нам отсчитывает. Мы в одной любви с тобой горим. Друзья, ваша задача сейчас найти. Разгорается. Отжигайте свою маленькую бумажечку, которую найдете в кармане, если она у вас есть. Но по звездам ты меня найдешь. Пламя дружбы и добра не угаснет никогда. Если будем вместе мы с тобой, со звездами
Дорогие друзья, наш вечер продолжается. Отдыхайте, веселитесь, набирайте сил перед завтрашним выступлением. И, конечно же, до новых встреч на фестивале национальных культур. Я ковалю, подковать не подкову, подковать не подкову. Янковал, малявал, все просвитинки отдал, все просвитинки отдал. Та подкова